коротко осветить это событие. Сейчас еду домой. Буду заниматься домашними делами, свинот кормить. Ну, все как обычно. В общем, Коля приехала от бабушки, от Зои. Она думала, что мы к обеду приедем. А мы, чтобы день не разрывать, рано утром Коля приехал, забрал диван. Ну, она, короче, пирог затеяла. И успела только тесто сделать. В итоге тесто мне передала. И мы опять решили сделать пиццу. Я хожу сейчас, собираю по сусекам, у кого что есть, чтобы пиццу сделать. А-ля из того, что есть в холодильнике. Сейчас к бабушке прихожу, она фартук такое дело. Будет трубу в печке чистить. Хотите, покажу? А? Раздобыла еще колбаски. Пойдемте бабушку заснимем. Я ни разу не видел, как она печку чистит. У нас тут дома Коля чистит печку, трубу. Посмотрим. Говорю, давай поможем. Коля придет, поможет. Нет, я сама, я все знаю. Бабушке 86. Дай бог здоровья. Че, уже чистишь? Я хотела посмотреть, поснимать. Смотри, видишь как? Ага, хорошо. Чисть. Я чуть сниму. Это клеенку специально постелила? Да, да. Очистить это тут просто. Она не горячая? Нет. Нет, не горячая. Она только вот утром была. А, с вечера. А? С вечера топленая, да? Да. Короче, я у матери взяла колбасину еще. Ну и правильно. Жалко, сыра нет. Она говорит, надо бабушке сказать, стой, в следующий раз, чтобы тесто вместе с начинкой передавала. Она второй раз уже тесто передает без начинки. О, Да не хочу, можно было бы с яблочным вареньем. Но мне вообще не хочется с яблочным вареньем. конечно. А мать тоже сказала, что пиццу хочет. Брат, что-то меня... А потом совком, да? совком. Я поняла. Всё. Вот так. Вот так. Видишь? Пойму. Это совочек узенький, а у нас широкий. Вот. Еле пролазит. Вот, а этот узенький хорошо. Хороший, да. Это у Людки я беру Людкин. А мне уже есть широкий тоже, но он не проходит. А туда и сюда надо вот узкие. Их же худо это надо все-таки вычистить, а потом опять. Понятно. Вот и все, да, баб? Все надо почистить получше там. Есть. Может быть, где далеко есть. Вообще-то мало. Ну, ты, мне кажется, недавно только чистила. Не, это я в этой давно уже чистила. Ты тут а что чистила? недавно вот точно. Ну да. И нету.
Ведро вынесу. На эту гряду выступу его. Давай я хоть вынесу Да тебя. ничего, я заодно грязная. А я тоже грязная. Не, По жизни в деревне грязная. не. А я слушаю это. Долой, ой, долой. Мало все, не мало, что-то мало. Я нагрела, ну, давай, хорошо. А то, Значит, хорошо, мало нагорело. можем, мне ничего. Я держу, ладно. Ну да, пол-ведерку всего. Да, ведерко. А стой нагребла, чуть на ведро. Одинаково. Че, дядь Борька, пошел? Куда? На рыбалку. Ага. С яблоками? Это что за приманка такая? Яблоками? Так они же их не едят. Я понял. Вот в чем успех чеснока, баб. Чего? Вот в чем успех чеснока, что ты пепел на грядке высыпаешь. Это вот тот, сейчас немного стал, я высыпаю. Выступать. А то у меня все в этих мешках. А, ну да, я у тебя и брала с мешков. Вот и говорю. Ну, вытупить мне все тут. Ой. Красота. М. А я теплицу не могу помыть. Чего? Не могу теплицу помыть. А с этой Пока утенок там. утенок? Куда мне его деть? А какой утенок? Последний остался от этой, которая яйца-то высидела. Что не роста маленький. Расти начал, потяжелел. Правда? Но помыть теплицу не могу, пока он там. А потом ты Что делать-то? Или его куда-то одеть и помыть теплицу? посадил эту. Слушай, а можешь его пока в материну теплицу посадить? А чё, Она-то у нее помытая уже. не холодно будет. Это теплица назрелая. Не Да. все, а в дверях вот такие дырки. Я поняла. Но у меня тоже дырки. Ладно, я с ней посоветуюсь. Да в корзиночку немножко и помыла. Я его посадила в корзинку. А, и все. Домой. Дома Ну, пока ведро, да, посидит. вот и все. Ладно. Все, ладно. Хорошо, что еще пока на улице тепло, она, может, обсохнуть успеет. Ну да, конечно. По-моему, сусеки получились отличные. Богатая будет пицца, лучок, болгарский перец, помидорки, колбаска разная и сейчас сырочек сверху. Вот. Пирог. Сыра-то осталось прям вообще чуть-чуть. Слава богу, что он был. Его прям четко хватает. Прям четко. Много не получится сыра, но хоть немножко, да будет. Все, пицца-пирог готов. Меня все время спрашивают в комментариях, а я всегда пишу ссылку на эту посуду. Это кукмара, противень алюминиевый. Есть у меня еще сковородка с ручками. Ничего к ним не пригорает. Видите, как тесто отходит от краев? Ничего не прилипает.
Обалденная вещь. С собой на нем вот рыбу брать с собой в поход жарить. Квадратный, плоский, в рюкзак хорошо помещается. В пеший, если поход даже идти. Такая форма идеальна. Оставлю ссылочку вам. Сейчас отрежу так кусок бабушки с мамой. Тесто мягкое. Пицца вообще сочная. Ой, вообще. Смотрите, какой сок. Вот, видите, что происходит? Так, тут подрезано. Видите, как отходит? Не прорезалось, что ли? О. Бабушки. Видите? Ничего не пригорает. Вообще. Смотрите, какой разрез. Вообще все пропеклось. Такое нежное тесто. Бабушка, спасибо тебе. Я тебе пиццу принесла. Чего? Пиццу принесла. Ой, ой. Куда ты мне принесла-то? Вот. Ой, ты что? А это мамки. Не, возьми половину. Отстань, ешь, вечером еще с чаем попей. Баб, очень мягкое тесто. А ты все делала? Все сделала, очень мягкое тесто. Правда? Да, и полпиццы мы себе оставили. Ой, это самое... Очень вкусная, баб. Надо их обирать. Ладно, я пойду матери отнесу, пока не остыла. Ой. Привет, влог. Нам отключили свет с утра. В 7:30 начало мигать туда-сюда. Включался, выключался. А потом в 11 вообще вырубился. Света нет. Ветерный, страшнейший. И вот пошел снег какой-то манкой, крупой. Какой-то вот непонятный. Но очень сильный, плотный. Вот и зима. Зима близко. Кошмар. А мы как раз заливаем сейчас фундамент для двора. Это будет отдельный проект, совершенно отдельное видео полностью. Выйдет, когда все будет уже готово. И вот такая погода не кстати, хотя вот ноябрь обещали теплый. Октября. Вот почему мне сегодня так было плохо с утра. У меня такая была мигрень. Встать не могла, Николай всех кормил, поил. Идите домой. Идите домой, мои хорошие. Идите, мои солнышки. Идите к себе. Прячьтесь. Да, и вы тоже. Привыкайте. Скоро все. Вон курицы забились. Все, он тут хорошо, хоть не дует. Вся банда здесь, да? Молодцы, молодцы, спрятались. Не хочется зиму вообще. Как там мой утенок? Гадкий, интересно. В теплице, без тепла.
Уже не так страшно. Че, Сонь, продышала себе окошечко? Дядь Вить, пошли гулять! Пойдем гулять? Вот. Да пускай таскает. Ты что? Ты помощник? Нельзя так делать. Смотри, прям зима сегодня. Да, зима. Да. Я немножко порисую, пока светло. Гуси тянут. Да так низко. Граф, ко мне! Граф, ко мне! Решили все-таки приучить его к графу. Все-таки у него записано граф в паспорте. Но бывшие хозяева сказали граф Муха. И вот он на Муху только откликался. На графа нет. Граф! Ко мне! Ко мне, граф! Молодец! Все-таки граф как-то более предпочтительный для такого пса. Для такой лайки. Молодец. Умница. Графчик мой. Умничка, граф. Ты тоже гусей услышал? Они высоко летят. Ты их не догонишь. Пойдем. Коля двор ставит. Холод собачий. Ох. Буду с ним пока гулять я. Ждем открытия охоты. Тогда уж начнется натаска по зверю. Настоящая. Мы по птице не хотим его натаскивать. Все-таки предпочтение кабан, медведь, лось. Вот. Ну, тетерев, глухарь, может быть. Ну, чтоб никаких там белок он не лаял по 3 часа. Крупный зверь только в приоритете. Охота еще не открылась. Тянут так красиво.